К нашему эфиру сейчас присоединяется Алексей Буриченко, кандидат политических наук, глава Международной ассоциации малых городов. Алексей, доброе утро, рады приветствовать вас в прямом эфире телеканала Freedom. Приветствую, друзья, прекрасная мужская компания, приветствую всех наших уважаемых телезрителей. Алексей, ну вот смотрите, после э, телефонного разговора, который президент Трамп назвал э, хорошим и продуктивным, он отметил, что э, с нетерпением ждет совместной работы с президентом Эрдоганом над окончанием смертельно опасной войны между Россией и Украиной сейчас, как подчеркнул Дональд Трамп. А чего ожидаете от такой конфигурации возможных э, мирных переговоров вы? Я не думаю, что это уже складывается какая-то новая конфигурация мирных переговоров. Но, Но она я... возможна? при инициативе Соединенных Штатов. Ну, конечно, возможно. Конечно, возможно, прежде всего, потому что Эрдоган э, всегда активен в международной повестке и тем более в миротворческой. Мы же прекрасно помним, что Турция и лично Эрдоган много всегда усилий, уделяли, скажем, миротворческому процессу. И вот, кстати говоря, они действительно были классическими модераторами в тех переговорных треках, которые реализовывались. Да, если вспомнить, например, ту же зерновую инициативу, нужно для справедливости отметить, что они неплохо на этом зарабатывали, потому что они имели, по сути, право первой покупки на зерно а потом со своей маржу его довольно успешно перепродавали. Но в целом, конечно же, весь политический курс, внутриполитический курс Турции при президенте Эрдогана, он, конечно же, базируется в основном на внешнеполитических достижениях. И чем больше будет этих внешнеполитических достижений, тем комфортнее будет Эрдогану. Поэтому, да, поэтому перспективы такого переговорного процесса есть. Но, опять же, по Турции мы не должны забывать, что сейчас возобновляются более тесные взаимоотношения между Турцией и Соединенными Штатами. Трамп видит приоритет в этом регионе, в том числе на улучшение взаимоотношений с Турцией. Более того, Турция заинтересована в этих процессах, потому что сейчас размораживаются контракты по передаче Турции уже серьезных американских систем ПВО, которые, напомню, до этого были заморожены, и в том числе возобновился диалог по поводу F-35 в Турцию. Поэтому это не просто, скажем так, заинтересованность одного Трампа, но в этом есть и большая заинтересованность Эрдогана. Ну и плюс, давайте опять же говорить, что не только про российско-украинскую войну, скорее всего, общались с Трамп, с Эрдоганом. Большое внимание, я глубоко убежден, уделялось и вопросам Ближнего Востока, и вопросам Сирии, сейчас, которую активно поддерживает Турция, и поддержки, возможно, Израиля, и решения вопросов по сектору Газа. И весь этот комплекс вопросов, конечно, конечно же, я глубоко убежден, Турция, как серьезный игрок в регионе, влияет на эти все расклады. И, скажем так, нужный ли этот более тесный контакт самому Трампу с Эрдоганом для, возможно, поиска новой конфигурации на Ближнем Востоке? Конечно, без Турции Трамп навряд ли это смог бы сделать. А скажите, Алексей, ну а тут, знаете, если мы говорим о привлечении Эрдогана к этому возможному переговорному треку, а если как бы у американского президента что предложить Эрдогану, да, кроме решения непосредственно вот этого вопроса, да, мы имеем обострение ситуации в той же Сирии, в той же Ливии, да, и как бы если мы выходим на этот переговорный трек, то соответственно администрации Белого дома, но стоит выходить не только с предложениями по украинско-российскому треку, да, российско-украинскому, но и, скажем так, положить на стол и разыгрывать карту ближневосточную для того, чтобы это было в интересах самого Эрдогана. Да, так я же про это, собственно говоря, и обозначил, что вопросы Израиля, сектора Газа, Газа, Сирии, Ливии. Они точно так или иначе на переговорном столе, потому что Турция наиболее сильный региональный игрок, тем более в Сирии сейчас действительно большое влияние Турции. По переговорному процессу скажем интерес Турции, он многогранен. Как и всегда, Турция обозначает довольно-таки ну, многовекторный, если можно так сказать сказать свои геополитические интересы, потому что одновременно Турция является партнером Европы. Уже объявила, если помните, что Турция готова даже предоставить свои, свою армию, свои военные силы для новой вот этой институции, коалиции желающих, которые и хотят обозначить новые контуры европейской безопасности, и при этом хотят, чтобы за это европейские Союз предоставил Турции ну, настоящее членство, что давно уже много лет находится на паузе. Является ли это одной из причин даже переговорного трека с Соединенными Штатами Америки и выстраивания более конструктивных отношений? Конечно, да. И плюс к тому еще не забывайте, что Турция сейчас, по сути, уже является основным, ну скажем так, логистическим партнером Китая по поставке, по будным поставки китайских товаров на европейские рынки. То есть Турция пытается играть на всех геополитических полях и инструментах одновременно, имея конструктивно, выстраивая конструктивные взаимоотношения как с Европой, так и с Китаем, с Соединенными Штатами, и при этом в том числе имея отношения и с Российской Федерацией. Потому что я напомню, что единственный газопровод, который сейчас поставляет российский газ, в Европу это тот самый турецкий поток и опять же какая атомная электростанция единственная была построена буквально недавно в Турции это атомная электростанция первый ее энергоблок который построил ей РосАтом и опять же напомню что Турцию не единожды уже обвиняли в поставках параллельного импорта ну то есть по простому сказать контрабанды поцензованных высокотехнологических товаров в Российскую Федерацию. Поэтому, конечно, трек, скажем так, задействования Турции, он интересен очень многим акторам. И иногда, скажем так, Эрдогану довольно сложно балансировать на комплексе этих взаимных интересов, которые могут реализовываться посредством того или иного сотрудничества. Но будет ли Ардаган активно принимать участие в возможности, скажем так, поиска миротворческих инициатив в российско-украинской войне? Конечно, да. С акцентом именно на помощь Украине. Это абсолютно очевидно, потому что его, опять же, интересует акватория Черного моря. И чтобы минимизировать, лучше вообще убрать оттуда российское влияние. Поэтому у него есть прямые не только политик, политическая заинтересованность, что он может подать это своему электрату как, скажем так, большую победу Турции в целом, но и вполне себе прагматичные интересы безопасности и усиления Турции в регионе. Да действительно, ведь э, Турция достаточно э, плотно занимается причерноморским регионом, и Эрдоган давно стремится к четким лидирующим э, позициям Турции э, в регионе Черного моря. Тут ну да, нет... и, если помните, то Турция все, никогда не признавала Крыма. Да, безусловно. И, кстати, о в, э, европейском направлении мысли Эрдогана, э, ведь при, в условиях формирования новой архитектуры безопасности э, Европейского континента всерьез ведь обсуждается вопрос э, привлечения оборонной промышленности не только лишь стран Европейского Союза, но и э, стран близлежащих, которые в Европейский Союз не входят. В том числе, кстати, и э, того же турецкого ВПК. Как вы полагаете? Вот в, во вновь открывшихся обстоятельствах сможет ли Анкара приблизиться к этой цели и, в общем-то, заработать деньги на перевооружении Европы? Ну да, действительно, может. У Турции хорошие шансы. Почему? Потому что если в самом Европейском Союзе, как ну, такой горизонтальной экономической конфедерации, Турцию не спешат видеть в Европе, по целому ряду причин, по вопросам религии, по вопросам там, сложности миграционных потоков, вот то, например, привлечение Турции как я уже говорил ранее, вот в эту новую институцию, которая должна обеспечивать новые контуры европейской безопасности, коалицию желающих, да, тут на Турцию серьезно рассчитывают, потому что турецкая армия, даже в составе НАТО, а Турция является при этом членом полноценным членом НАТО, она является второй по размерам после армии Соединенных Штатов Америки. То есть условно говоря, это как раз тот ресурс, которому не хватает Европы для обеспечения собственной безопасности, то есть банальной армии, банальных людей. И тут, ту Турция, конечно же, может разыгрывать свою такую золотую карту привлечения вот в эти новые контуры европейской безопасности. Может ли за это просить, например, Эрдоган активное участие в этой белой карте обороны и безопасности, которую предоставила, публичила уже Урсула фон дер Президентка Еврокомиссии в начале года, которая говорит о том, что Евросоюз планирует до 2030 -го года мобилизировать около 800 миллиардов евро на, на вот обеспечение нового европейского ВПК. Да, конечно. Собственно говоря, как на это может рассчитывать и Украина, потому что у Украины также очень большая армия, еще, возможно, даже более боеспособная, чем у Турции, а наши военные технологии, они проходят постоянную апробацию боевыми действиями. Кстати говоря, вот такое даже, возможно, наше более плотное двустороннее взаимоотношение между Украиной и Турцией, возможно, и будет иметь последствия разработку каких-то новых европейских уже систем вооружения, которые смогут заменить со временем американские образцы, потому что все стараются теперь автономизироваться, то есть уменьшить зависимость в плане военного вооружения от Соединенных Штатов Америки. Поэтому перспективы как Украины, так и Турции в создании нового европейского ВПК они довольно велики. Алексей, а скажите, вот если мы говорим о привлечении Турции как возможного посредника в переговорах по урегулированию войны Российской Федерации против Украины, а, а Кремль вот как по вашему на это будет смотреть? Да, ну вот Путин же хочет вершить судьбы мира с кем то вот он, Трамп, Си Цзиньпин и так далее, а тут Турция, как вот вам такая конфигурация для Кремля? Ну вы же помните, буквально где-то несколько месяцев назад очень активно шла речь о том, что возможно какая-то как раз новый формат будет в Турции переговорного процесса. На этом очень сильно настаивал Эрдоган, даже имел прямой трек переговоров с Путиным для того, чтобы убедить его в перспективности такого миротворческого процесса. Но Москва так и не решила на открытие этого трека для нас кстати это довольно тоже позитивный сигнал потому что он более четко дает понять так на чьей же стороне все-таки турция на стороне российской федерации или на стороне европы и соединенных штатов америки то есть турция так или иначе показала что она настроена на более тесное взаимодействие сотрудничество с соединенными штатами и европой потому что опять же как я уже говорил ранее Соединенных Штатов, на данный момент наиболее высокотехнологичное вооружение, которое нужно Турции, как минимум система ПВО и самые современные самолеты наивысшего поколения. Но Европейский Союз, опять же, это самый большой в мире экономический рынок. То есть, банально, это те самые деньги. А вот ни первым, ни вторым Российская Федерация и Путин похвастаться не могут. То есть тогда Путин Путин обозначил риски, что, возможно, в этом переговорном процессе, который модерировать, возможно, был бы Артаган, скажем так, он не играл бы первую скрипку. Ну да, да. Алексей, спасибо огромное за интересные комментарии. Алексей Буриченко, спасибо. кандидат политических наук, глава Международной ассоциации Малых городов, был гостем нашего прямого эфира сегодня.